Трехлетняя дочь указала на гроб отца и зарыдала. И тогда случилось нечто шокирующее. Маленькая трехлетняя девочка вдруг начала плакать на похоронах своего отца и указывать пальцем на гроб. «Папа, не уходи. Папа еще там». От отчаянных криков маленькой дочери весь зал затаил дыхание. Мать, охваченная горем и шоком, пыталась успокоить дочь, но ребенок продолжал рыдать, словно что-то увидел. С того дня девочку каждую ночь мучают необъяснимые кошмары, и она бормочет странные слова. Что же на самом деле увидела эта маленькая девочка? Что действительно произошло в гробу в тот день? Досмотрите сегодняшнюю историю до конца и узнайте поразительную правду сами. Подпишитесь на канал, поставьте лайк и обязательно напишите в комментариях, из какого города вы нас смотрите. Когда гроб из светлого дерева начал скользить к центру храма, всего лишь трехлетняя Анечка нарушила тишину похорон пронзительным криком, заставившим даже священников прервать молитву. В Санкт-Петербурге уже наступила глубокая осень. Холодный ветер, дувший с моря, трепал листья гинга вокруг церкви, и они беззвучно падали к ногам скорбящих. Внутри главного нефа было полно запаха ладана, и только тихое пение священников разносилось в тишине. Это были похороны пожарного Дмитрия Волкова. На прошлой неделе, во время крупного пожара в жилом комплексе, он спас последнего ребенка и исчез в обрушившемся здании. На Василеостровском острове не было человека, который бы не знал этого героя. На его похоронах присутствовали коллеги пожарные в парадной форме, люди, которых он спас, их семьи и соседи. Светлана, одетая в черное платье, сидела с ничего не выражающим лицом. В свои 28 лет она внезапно овдовела, и в ее глазах больше не было слез. За последние 3 дня она выплакала столько, что теперь осталась лишь пустота. На ее коленях сидела трехлетняя Аня. Анечка, вопреки обыкновению, была странно тихой. Казалось, она по-взрослому понимала всю тяжесть похорон. Пение священника становилось все громче, и 2 пожарных вынесли портрет Дмитрия. На фотографии Дмитрий улыбался. Это была та самая, как всегда, уверенная и теплая улыбка. В тот момент, когда Светлана увидела эту улыбку, ей показалось, что ее сердце разрывается на части. Осознание того, что она больше никогда не увидит эту улыбку, нахлынуло на нее. Именно тогда гроб медленно начал двигаться к алтарю. «Папа! Папа!» Пронзительный крик Ани заполнил главный неф. Все взгляды устремились на нее. Аня отчаянно вырывалась из рук Светланы, указывая маленьким пальчиком на гроб. «Папа, не уходи. Папа еще там». Светлана в панике пыталась успокоить Аню, но все было напрасно. Глаза Ани были полны ужаса и отчаяния. Словно она видела что-то, доступное только ей. «Анечка, успокойся. Папа теперь на небесах», — прошептала Светлана дрожащим голосом. Но Аня закричала еще громче. «Нет, папа там. Папа на меня смотрит». Скорбящие с неловкостью переглядывались. Некоторые с грустью улыбались и шептали: «Она еще ребенок, ничего не понимает». Другие с сочувствием смотрели на Светлану. Мать Дмитрия подошла, чтобы обнять Аню, но девочка лишь сильнее забилась в истерике. Ее маленькое личико было мокрым от слез, а темные волосы, промокшие от пота, прилипли к лбу. «Папа говорит. Папа сказал, что у него есть тайна». Похоронный зал, до этого тихий, наполнился плачем Ани и шепотом взрослых. Священник на мгновение прервал молитву, наблюдая за происходящим. Старшая сестра Светланы, Ольга, подошла, чтобы забрать Аню и выйти на улицу. «Сестра, давай я ее выведу. Успокою». Но Аня не отрывала взгляда от гроба. Ее маленькое тельце дрожало. «С этим ребенком что-то не так», — прошептал кто-то сзади. «Говорят, дети иногда видят то, чего не видим мы», — ответил другой голос. Светлана была в замешательстве. Аня обычно была тихим и понимающим ребенком. Она впервые видела ее в такой истерике. В ее глазах был не просто страх, а настоящий ужас. В тот момент, когда Ольга взяла Аню на руки, чтобы выйти, девочка из последних сил закричала: «Папа сказал. У него есть тайна. Он сказал, что он не мой настоящий папа». От этих слов зал на мгновение замер. Лицо Светланы побледнело. Родители Дмитрия растерянно переглянулись. Среди скорбящих нарастало гудение. Что это значит? Что этот ребенок только что сказал? Не настоящий папа? Светлана дрожащими руками забрала Аню у Ольги. Ее сердце бешено колотилось. Что значат слова Ани? Это просто детская фантазия, вызванная потрясением? Или... Внезапно снаружи раздался раскат грома. Начался сильный осенний дождь. Словно само небо плакало над этой печальной сценой. Светлана крепко обняла Аню, гладя ее по маленькой спинке. «Все хорошо, Анечка. Мама здесь. Мама тебя защитит». Но в глубине ее души росло беспокойство.
Слова Ани не казались просто детским лепетом. И вдруг Светлана вспомнила странные слова Дмитрия в ночь перед его последним вызовом. «Света, если однажды я внезапно исчезну, обязательно проверь ящик в глубине моего стола. И береги Аню, что бы кто ни говорил». Тогда она приняла это за обычное беспокойство пожарного, но сейчас, вспоминая, она поняла, что в его голосе было что-то еще. Тайна. Какая тайна у него была? Аня, постепенно устав, затихла в объятиях Светланы. Ее маленькие глазки начали закрываться, но до последнего момента они были устремлены на гроб. Похороны продолжились в неловкой атмосфере. Но в сознании каждого эхом отдавался крик Ани. Он сказал, что он не мой настоящий папа. Эти слова стали началом тайны, которая полностью изменит жизнь Светланы и Ани. Прошла неделя после похорон. Ночи в Санкт-Петербурге становились все холоднее. Светлана проснулась и посмотрела на часы. 3 часа 12 минут ночи. Снова раздался плач Ани. «Папа, папа». Светлана поспешила в комнату Ани. На маленькой кроватке Аня, крепко вцепившись в одеяло, бормотала во сне. Мокрые от пота темные волосы прилипли к бледному лбу. «Анечка, все хорошо. Мама здесь». Светлана нежно подняла дочь на руки. Маленькое тельце Ани дрожало. Ее глаза все еще были закрыты, но с губ срывались тревожные слова. «Папа сказал, нельзя уходить, папа придет за мной, тайная коробка, обещание». Светлана вздохнула. После похорон кошмары Ани повторялись каждую ночь. Иногда она просыпалась и кричала: «Папа был здесь». Детский психолог объяснил, что так ребенок справляется с потерей, но в душе Светланы росло другое беспокойство. Уложив Аню снова спать, Светлана вышла в гостиную и выпила стакан холодной воды. За окном квартиры в темноте мерцали огни Санкт-Петербурга. Она вдруг вспомнила слова, которые Аня кричала на похоронах. Он сказал, что он не мой настоящий папа. И странные слова Дмитрия в ночь перед его последним вызовом. «Обязательно проверь ящик в глубине моего стола». Светлана еще не искала эту коробку. Ее охватывал страх, будто, открыв ее, вся ее нынешняя реальность рухнет. Но, видя продолжающиеся кошмары Ани, она поняла, что больше откладывать нельзя. Вернувшись в спальню, она открыла шкаф Дмитрия. Его одежда все еще аккуратно висела там. Форма пожарного, повседневная одежда и даже черный костюм, который он надевал на свадьбу. Светлана на мгновение погладила рукав костюма. Вспомнился тот день 5 лет назад. На берегу моря в Сочи они поклялись друг другу в вечной любви. Вечность, кто бы мог подумать, что она будет такой короткой, горько усмехнулась Светлана. Она начала открывать ящики внизу шкафа один за другим. Рубашки, носки, нижнее белье — все было обычным. Когда она открыла последний ящик, в углу она увидела небольшую деревянную шкатулку. Она была заперта на ключ. Сердце Светланы забилось быстрее. Неужели это та самая шкатулка, о которой говорил Дмитрий? Где же ключ? Внезапно ей в голову пришла мысль. Дмитрий всегда хранил особенные вещи в одном месте. В его кабинете, на столе, в тайном отделении под маленькой иконой. Светлана поспешила в кабинет. Так и есть. Под иконой лежал маленький ключик. Дрожащими руками Светлана вернулась к шкатулке и вставила ключ. Медленно повернув его, она услышала щелчок, замок открылся. Внутри шкатулки лежал один конверт, несколько фотографий и сложенные документы. Светлана сначала взяла конверт. На нем аккуратным почерком Дмитрия было написано: «Светлане. Открыть только в том случае, если я не вернусь». Пальцы задрожали еще сильнее. Светлана глубоко вздохнула и открыла конверт. Внутри был один лист письма. В этот момент сзади послышались тихие шаги. «Мама!» В дверях стояла Аня. Ее взгляд был прикован к шкатулке. «Папина шкатулка», — тихим голосом сказала Аня. Светлана от удивления отложила письмо. «Анечка, почему ты проснулась? Пойдем, ложись спать». Но Аня покачала головой. Папа сказал: «В этой шкатулке тайна». По спине Светланы пробежал холодок. Откуда Аня знает об этой шкатулке? Дмитрий ей рассказал? «Когда папа тебе это сказал?» — осторожно спросила Светлана. Аня склонила голову набок, словно удивляясь, что мама спрашивает о чем-то очевидном. Папа каждую ночь приходит во сне и говорит, что он не мой настоящий папа, и что ему очень жаль. Светлана затаила дыхание. Слова Ани — это детское воображение. Или... Дрожащей рукой она подняла Аню. «Давай спать, моя принцесса. Завтра мама тебе все расскажет». Уложив Аню, Светлана снова села перед шкатулкой. Она взяла письмо. Лист был плотно исписан почерком Дмитрия. «Любимая моя Света, если ты читаешь это письмо, значит, меня уже нет на этом свете. Прежде всего, я хочу попросить прощения.
у меня есть тайна, о которой я тебе не рассказал. Тайна, касающаяся Ани. Читая письмо, Светлана побледнела. Руки дрожали, а из глаз текли горячие слезы. 3 года назад на Василеостровском острове произошел пожар в заброшенном доме. Там мы нашли младенца, которому было всего несколько месяцев. Никто не искал этого ребенка, а родители, как считалось, погибли. Все документы и записи сгорели в том пожаре. В тот момент я принял решение забрать этого ребенка как нашу дочь. Светлана перестала дышать. Аня не их родная дочь? Дмитрий принял такое решение, не сказав ей. Письмо продолжалось. «Я знаю, как сильно ты хотела ребенка. Я не мог забыть твои печальные глаза, когда врачи сказали, что ты не можешь иметь детей. Поэтому я сделал неправильный выбор. Я зарегистрировал Аню как нашу дочь без законных процедур. С помощью коллег я сделал свидетельство о рождении. Я знаю, что это преступление. Но в тот момент я просто хотел защитить нашу семью». Письмо выпало из рук Светланы. Все ее тело дрожало. Аня не их родная дочь. Ребенок, которого она растила 3 года, и ее все. «Так вот почему Аня так говорила», — пробормотала Светлана. «Папа сказал, что он не мой настоящий папа». Внезапно все стало на свои места. Кошмары Ани, ее странное поведение на похоронах и эти слова. Словно душа Дмитрия рассказывала Ане правду. Светлана снова взяла письмо. Осталась последняя часть. «Света, то, что я сделал, трудно простить. Но Аня наша дочь. Пусть в ней нет нашей крови, но она выросла на нашей любви. Если правда раскроется, защити Аню. Что бы ни случилось, защити этого ребенка. И когда-нибудь, когда Аня сможет понять, расскажи ей правду. И то, как сильно я ее любил. Навеки любящий тебя, Дмитрий». Светлана крепко прижала письмо к груди. Слезы не прекращались. Гнев, чувство предательства, растерянность и любовь, сложные чувства захлестнули ее. В темной комнате за окном начал пробиваться рассвет. Начинался новый день. Но для Светланы это было начало новой реальности, в которой все изменилось. На следующее утро Светлана сидела на кухне, так и не уснув. За окном занимался рассвет над Санкт-Петербургом. Перед ней на столе лежали письмо Дмитрия и документы из шкатулки. Среди бумаг было поддельное свидетельство о рождении Ани и краткий отчет о ее обнаружении в заброшенном доме. Также было несколько фотографий: Аня-младенец, Дмитрий, держащий ее на руках, и фотография сгоревшего, обрушившегося здания. Светлана обхватила голову руками. Все это было слишком внезапно. 3 года она верила, что Аня ее и Дмитрия кровная дочь. Воспоминания всплывали одно за другим. День, когда Дмитрий вернулся из внезапной командировки с ребенком на руках. Он сказал, что это чудо, и Светлана просто плакала от радости. Может быть, она и сама не хотела знать? Отчаяние, когда врачи сказали, что у нее не может быть детей. И внезапно пришедшее счастье. Возможно, она решила не задавать вопросов. «Мама!» От тихого голоса Ани Светлана поспешно собрала документы и убрала их в шкатулку. «Анечка, доброе утро. Проголодалась. Давай завтракать». Аня сонными глазами кивнула. Ее черные волосы были в беспорядке после сна, и она терла глаза маленькой ручкой. Обычный 3-летний ребенок. Светлана смотрела на Аню, и ее сердце сжималось. Этот ребенок по-прежнему был для нее всем. Имеет ли значение, что у них нет общей крови? 3 года любви, которую она вложила, ночи, когда она обнимала ее, моменты, когда они вместе делали первые шаги. Все это не было ложью. «Мама, ты плачешь?» — спросила Аня. Светлана вытерла слезу, которую сама не заметила. «Нет, все хорошо. Мама просто скучает по папе». Аня подошла к Светлане и погладила ее по лицу маленькой ручкой. «Не плачь, мама. Папа всегда с нами». В этот момент Светлана приняла решение. Аня ее дочь. Что бы ни случилось, этот факт не изменится. После завтрака Светлана отвела Аню в детский сад и вернулась домой одна. Она снова достала шкатулку и внимательно изучила документы. Среди бумаг был указан адрес заброшенного дома, где нашли Аню. Старый район на Василеостровском острове. Остались ли там еще следы того дня? Светлана колебалась. Стоит ли копать дальше? Может, лучше просто оставить прошлое в прошлом и двигаться вперед? Но если кошмары Ани продолжатся, если, повзрослев, она начнет задавать больше вопросов. Приняв решение, Светлана ввела адрес в смартфон и вызвала такси. Через полчаса она была в старом жилом районе на Василеостровском острове. Она шла по узким улочкам в поисках адреса. Наконец, добравшись до места, она затаила дыхание. На этом месте все еще оставались следы сгоревшего здания. Казалось, его так и не снесли, оставив заброшенным.
Вокруг стояли предупреждающие знаки и временное ограждение. Светлана осторожно осмотрелась. В соседнем доме пожилой мужчина поливал цветы в горшках во дворе. «Простите», — осторожно подошла Светлана. «Вы случайно не знаете что-нибудь об этом здании?» Старик подозрительно посмотрел на Светлану. «А почему вы спрашиваете?» Светлана на мгновение замешкалась. Что ей сказать? Меня интересует пожар, который здесь был 3 года назад». Старик вздохнул. Это была ужасная трагедия. Молодая пара, которая жила в этом доме, оба сгорели заживо. Сердце Светланы забилось быстрее. «А вы знаете что-нибудь еще об этой паре?» Старик покачал головой. «Не особо. Они недавно переехали. Слышал, что приехали из-за границы. Муж вроде был русский, а жена иностранка. А вы слышали, что у них был ребенок?» Осторожно спросила Светлана. Выражение лица старика внезапно изменилось. «Ребенок? Нет, такого не слышал». Он прервался и внимательно посмотрел на Светлану. «Кто вы такая?» Светлана растерялась. «Я просто интересуюсь». Старик покачал головой. «Странные вопросы вы задаете. Уходите». Дальнейший разговор казался невозможным. Светлана, разочарованная, собиралась уходить. В этот момент снова раздался голос старика. «Подождите». Светлана обернулась. Старик, оглядевшись по сторонам, сказал тихим голосом: «Тот пожар был странным. Начался внезапно посреди ночи, и огонь распространился слишком быстро. Ходили слухи, что это был не несчастный случай». Светлана затаила дыхание. «Что вы имеете в виду?» Старик подошел ближе. Слышал, что когда пожарные проводили расследование, были подозрения, что кто-то устроил поджог. Но, видимо, доказательств не хватило. В итоге все списали на несчастный случай. Поджог. Мысли в голове Светланы закружились с бешеной скоростью. Дмитрий был на том пожаре. Что он знал? Старик, поколебавшись, продолжил: «Я никогда не слышал, чтобы в том доме был ребенок. Слухов о том, что у пары есть дети, не было». Светлана была в замешательстве. Откуда же взялась Аня? Была ли она действительно дочерью той пары? Или... «Простите за назойливость», — спросила Светлана в последний раз, «вы случайно не знаете имя той пары?» Старик на мгновение задумался и ответил: «Мужа, кажется, звали Павел Морозов. Имя жены не помню, иностранное какое-то». Светлана запомнила это имя. Павел Морозов. Настоящий отец Ани. На обратном пути домой на душе у Светланы стало еще тяжелее. Тайна шкатулки породила еще больше вопросов. Подозрения в поджоге, таинственная пара и Аня, чье происхождение было неизвестно. Когда она приехала домой и открыла входную дверь, зазвонил телефон. Это была мать Дмитрия. «Светочка, я завтра зайду. Хочу повидать Аню, да и поговорить нужно». Положив трубку, Светлана встала у окна и посмотрела на далекое море. Что делать с тайной? Сможет ли она жить, скрывая все? Или однажды правда все равно выйдет наружу? Ее взгляд упал на фотографию Дмитрия. «Теперь я понимаю, почему ты так поступил. Но скажи мне, что делать теперь?» В комнате царила тишина. Но за окном вдруг подул ветер и всколыхнул занавески. Словно кто-то отвечал на ее слова. На следующий день после обеда пришла мать Дмитрия, Нина Петровна. В свои 67 лет она все еще была погружена в горе по сыну, но старалась держаться ради внучки Ани. У порога она стояла с маленькой подарочной коробкой. «Где Анечка?» — спросила Нина Петровна, входя. «Играет в своей комнате». «Аня, бабушка пришла?» — позвала Светлана. Аня прибежала на своих маленьких ножках и обняла бабушку. «Бабушка». Нина Петровна улыбнулась и погладила Аню по голове. «Наша красавица Анечка. Бабушка тебе подарок принесла». Аня с радостным визгом взяла подарочную коробку. Внутри была маленькая кукла. «Анечка, поиграй пока в комнате, хорошо? Нам с бабушкой нужно поговорить», — мягко сказала Светлана. После того, как Аня с новой куклой ушла в свою комнату, женщины сели на диван в гостиной. Светлана налила чай, пытаясь успокоить тревогу. Всю ночь она думала, стоит ли рассказывать матери Дмитрия правду. «Светочка», — начала Нина Петровна. «Я сегодня пришла из-за того, что оставил Дима». Светлана, поставив чашку, напряглась. «Что вы имеете в виду?» Нина Петровна достала из сумки конверт. «Несколько лет назад Дима попросил меня передать это тебе, если с ним что-нибудь случится. Он всегда занимался опасной работой, так что, видимо, готовился к худшему». Светлана начала дрожать. «Еще одна тайна». Она осторожно взяла конверт. «Вы знаете, что там?» — спросила Светлана. Нина Петровна покачала головой. «Не знаю. Но слова Ани на похоронах не выходят у меня из головы. Он сказал, что он не мой настоящий папа. Что это значит?» Наступила тишина.
Светлана приняла решение. Она медленно встала и принесла шкатулку Дмитрия. «Мама, я должна вам кое-что показать». В течение следующего часа Светлана рассказала все о содержимом шкатулки и письме Дмитрия. О том, что Аня на самом деле была спасена из пожара. О том, что Дмитрий удочерил ее без законных процедур. Лицо Нины Петровны постепенно бледнело. «Не может быть, чтобы Дима такое сделал. Я и сама не могла поверить», — сказала Светлана. «Но Аня все равно наша дочь. Мои чувства не изменились». Нина Петровна долго молчала. В ее глазах читались сложные эмоции. «Светочка, на самом деле, мне тоже есть что тебе сказать». Светлана затаила дыхание. Что касается Димы, он не мог иметь детей. Светлана от удивления потеряла дар речи. Нина Петровна продолжила. В детстве он переболел одной болезнью, и из-за осложнений врачи сказали, что так будет. Дима тебе не говорил. Из-за своей гордости. И не хотел тебя разочаровывать. В глазах Светланы навернулись слезы. Так вот почему Дмитрий сделал такой выбор. Зная, что они оба не могут иметь детей, он не сказал ей об этом. Вместо этого он. Поэтому он принес Аню, дрожащим голосом произнесла Светлана. Нина Петровна кивнула. Я думаю, да. Дима очень тебя любил. Он не мог вынести твоего горя. Светлана посмотрела в окно. Солнце медленно садилось. Небо над Санкт-Петербургом окрасилось в багровый цвет, как пламя того пожара 3 года назад. Тут Нина Петровна снова заговорила. Ты сказала, что была на Василеостровском острове. Насчет того пожара Дима на самом деле расследовал это дело. Светлана удивленно посмотрела на свекровь. Что это значит? Дима мне говорил. Тот пожар не был несчастным случаем. Полиция тоже вела расследование, но из-за нехватки улик дело закрыли. Но Дима продолжал тайно копать. До самого конца. В голове Светланы роились вопросы. Что Дмитрий знал о том пожаре? И как это связано с Аней? «Можно я открою конверт, который вы принесли?» – спросила Светлана. Нина Петровна кивнула. Светлана осторожно вскрыла конверт. Внутри было несколько фотографий, записки и USB-флешка. На фотографиях был запечатлен пожар с разных ракурсов. В записках почерком Дмитрия были указаны даты, время и несколько имен. «Что это?» – растерянно спросила Светлана. Нина Петровна покачала головой. «Я точно не знаю. Дима просто попросил передать это тебе, если с ним что-то случится». Светлана посмотрела на флешку. «Неужели в ней все ответы? Завтра я пойду в полицию», – решительно сказала Светлана. «Нужно выяснить все об этом пожаре и происхождение Ани». В этот момент из комнаты Ани донесся плач. Обе женщины поспешили туда. Аня, вся дрожа, плакала на кровати. Новая кукла валялась на полу. «Анечка, что случилось? Что произошло?» Светлана подняла Ани на руки. Аня, всхлипывая, указала на окно. «Там он был, там». Светлана и Нина Петровна посмотрели в окно, но ничего не увидели. Лишь темнеющее небо и далекие огни города. «Кого ты видела, Анечка?» – мягко спросила Светлана. Аня еще глубже зарылась в объятия матери. Темный человек был за окном. Мне было страшно. Светлана и Нина Петровна переглянулись. На лицах обеих отразилась тревога. «Неужели за нами кто-то следит?» – тихим голосом спросила Светлана. Нина Петровна спокойно ответила: «Возможно, это просто воображение Ани. Но я все же позвоню в полицию». Светлана, крепко обнимая Аню, смотрела в окно. Она не могла понять, были ли слова Ани просто детской фантазией или за ними действительно кто-то наблюдает. Но одно было ясно. Что бы ни скрывалось в шкатулке и на флешке Дмитрия, это было нечто гораздо более сложное и опасное, чем просто тайна удочерения. Пока Нина Петровна звонила в полицию, Светлана отошла с Аней от окна. Вернувшись в гостиную и усадив Аню на диван, она посмотрела на фотографию Дмитрия. «Дима, что с нами происходит? Куда ведет нас тайна, которую ты оставил?» И она посмотрела на Аню. На маленьком личике все еще застыл страх. Кем на самом деле был этот ребенок, спасенный из огня 3 года назад? И почему кто-то проявляет к ним интерес? Правда, подобно пламени, медленно сжигала их жизнь. И Светлана должна была защитить Аню в этом пламени. В ту ночь, когда приехала полиция, 2 патрульные машины, припаркованные перед домом, привлекли внимание всех соседей. Полицейские осмотрели квартиру, но не нашли следов взлома. Они лишь пообещали усилить патрулирование и уехали. Но этот короткий визит уже нанес достаточный урон. Слышала, к Волковым полиция приезжала. Что случилось? Не знаю. Но говорят, в последнее время в их доме что-то странное творится. Через 2 дня Светлана рано утром повела Аню в местный супермаркет. Это была попытка вернуться к нормальной жизни. Но когда она выбирала фрукты,
сзади послышался шепот. «Смотри, это жена Дмитрия Волкова. А, та самая, у которой дочь на похоронах странные вещи говорила?» «Да, ходят слухи, что это не ее родная дочь». Светлана застыла. «Откуда эти слухи?» Она крепко вцепилась в прилавок. Кто мог распространить эту информацию? «Мама, все хорошо?» — спросила Аня. Светлана выдавила из себя улыбку. «Да, все хорошо, моя принцесса». Направляясь к кассе, ее путь преградила женщина средних лет. Это была соседка Ирина Степановна, которую Светлана знала еще со школы. «Светлана, я хочу тебе кое-что сказать». Голос Ирины Степановны был тихим, но достаточно отчетливым, чтобы все слышали. «Жить во лжи нехорошо. Особенно по отношению к ребенку». Светлана остолбенела. «О чем вы говорите? Все уже знают, что Аня не твоя родная дочь». В глазах Ирины Степановны читалось отвращение. Все это время врала нам, а на похоронах Дима лицемерила. Стыдно должно быть. В супермаркете внезапно стало тихо. Все взгляды были устремлены на Светлану. Она крепко сжала руку Ани. «Ирина Степановна, это наше семейное дело. Пожалуйста». «Семейное?» — усмехнулась та. «Незаконно притащенный ребенок и муж-мошенник — это что, семья? Ты ведь тоже соучастница». В глазах Светланы навернулись слезы. Как такое могло случиться? Кто раскрыл эту тайну? В этот момент раздался незнакомый голос. «Прекратите». К ним подошел молодой человек в форме МЧС. Это был коллега Дмитрия, Михаил Соколов. «Дмитрий Волков — герой. И его семья заслуживает уважения», — твердо сказал Михаил. Ирина Степановна фыркнула. «Герой? Человек, который незаконно украл ребенка? Ты тоже об этом знал?» Михаил спокойно ответил: «Я знаю, каким человеком был Дмитрий. Что бы он ни сделал, на это были свои причины». Светлана, взяв Аню на руки, выбежала из супермаркета. Сзади все еще доносился шепот. По дороге домой Светлана, сдерживая слезы, пыталась улыбаться Ане. «Все хорошо, Анечка. Мы ничего плохого не сделали». Но в ее душе смешались гнев и страх. Кто распространил эту тайну? Мать Дмитрия? Нет, этого не может быть. Вчерашняя полиция? Но они не знали о ситуации Ани. Придя домой, Светлана тут же подключила флешку Дмитрия к компьютеру. На ней были десятки файлов, фотографии, документы и несколько аудиозаписей. Она открыла первый документ. Он назывался «Неофициальное расследование пожара на Василеостровском острове». Читая его, Светлана все больше бледнела. Дмитрий был уверен, что пожар был не несчастным случаем, а спланированным поджогом. И он подозревал, что за этим стоит влиятельная в Санкт-Петербурге семья олигархов Орловы. Следующий документ был еще более шокирующим. Погибшие в пожаре Павел Морозов и его жена-иностранка София были информаторами, которые собирались разоблачить преступления семьи Орловых. У них были доказательства загрязнения окружающей среды предприятием, принадлежащим Орловым. А на последней странице была записка об Ане. Ребенок должен быть в безопасности. Если они узнают о ее существовании, ей будет грозить опасность. В образцах крови Софии обнаружено токсичное вещество, используемое только на заводе Орловых. Это и есть доказательство. Светлана затаила дыхание. Аня была не просто сиротой. Она была уликой. Само ее существование могло доказать преступление семьи Орловых. Зазвонил телефон. Это был Михаил. «Светлана Сергеевна, вы в порядке?» «То, что произошло в магазине». Светлана дрожащим голосом ответила: «Все хорошо. Спасибо, что помогли. На самом деле, я хотел кое-что сказать». Голос Михаила стал серьезным. «Дмитрий Иванович в ночь перед последним вызовом передал мне одну флешку. Вы ее случайно не получили?» Светлана посмотрела на экран компьютера. «Да, я получила ее вчера. Тогда вы, должно быть, знаете о расследовании, которое вел Дмитрий, семья Орловых и Аня». «Да», — тихим голосом ответил Михаил. «Дмитрий, копая под них, подверг себя опасности. Я говорил ему прекратить». Сердце Светланы забилось быстрее. Разве смерть Димы была несчастным случаем? В трубке повисло долгое молчание. «Точных доказательств нет», — наконец ответил Михаил. Но в тот день на пожаре было несколько странных моментов. И то, что здание, в которое он вошел, внезапно обрушилось. Светлана посмотрела в окно. Аня, обняв куклу, спала на диване. Неужели этот маленький ребенок несет в себе такую большую тайну и опасность? Как распространились слухи? «Об Ане?» — спросила Светлана. «Возможно», — замялся Михаил. Семья Орловых что-то пронюхала. Недавно ходили слухи, что их люди расследуют прошлое Дмитрия. В этот момент за окном к дому подъехала и припарковалась машина.
Незнакомая машина. «Михаил, я вам позже перезвоню», — поспешно сказала Светлана. Положив трубку, она подошла к окну. Из машины выходила пожилая пара. Они посмотрели на вход в подъезд, а затем подняли головы к окну Светланы. В этот момент Светлана инстинктивно поняла, кто это. Настоящие дедушка и бабушка Ани. Родители Павла Морозова и Софии. Как они сюда попали? Кто сообщил им о существовании Ани? Светлана посмотрела на Аню. Лицо спящего ребенка было умиротворенным. Несмотря на все тайны и опасности, она оставалась просто невинным детем. Раздался звонок в дверь. Светлана глубоко вздохнула и пошла к двери. Пришло время встретиться с правдой. Ради Ани. И чтобы жертва Дмитрия не была напрасной. Когда она открыла дверь, в глазах пожилой пары стояли слезы. «Вы Светлана Волкова?» – дрожащим голосом спросил старик. Светлана кивнула. «Да. Проходите, пожалуйста». Ее судьба и будущее Ани вступали в совершенно новую фазу. «Мы можем увидеть нашу внучку?» – дрожащим голосом спросил отец Павла Морозова, Виктор Андреевич, сидя в гостиной Светланы. Ему было за 70, его лицо было изрезано глубокими морщинами, а в глазах застыла печаль. Рядом с ним сидела голубоглазая иностранка, мать Софии, Эллен. Родом из Франции, она аккуратно собрала седые волосы в пучок и с трудом говорила по-русски. Светлана наливала чай, пытаясь выиграть время. Она все еще не могла прийти в себя от шока. «Аня сейчас спит. Как вы нас нашли?» «На это ушло 3 года», — ответил Виктор Андреевич. «Сначала мы тоже думали, что ребенок погиб в пожаре вместе с Павлом и Софией. Мы даже похоронили их». Эллен вытерла слезы платком. Но несколько месяцев назад к нам пришел журналист. Он сказал, что наша внучка может быть жива. Сердце Светланы забилось быстрее. «Журналист?» «Да. Журналист, расследующий преступления семьи Орловых. Он получил информацию, что пожарный спас младенца с того пожара. И что этим пожарным был Дмитрий Волков». Светлана застыла. Кто бы ни был этот журналист, он знал тайну Дмитрия. И теперь она распространялась. «Сначала мы не поверили», — продолжила Эллен. Но журналист показал доказательства записи пожарной части, показания свидетелей и новость о том, что после смерти господина Волкова полиция возобновила расследование. Виктор Андреевич достал из портфеля документ. «Можем ли мы попросить о тесте ДНК? Мы хотим убедиться, что Аня действительно наша внучка». Светлана посмотрела в окно. В ее голове царил хаос. С одной стороны, ей было жаль эту пожилую пару. Они потеряли сына и невестку и думали, что потеряли и внучку. Но с другой стороны, Аня была дочерью Светланы. Ребенком, которого она растила 3 года. «Я понимаю, о чем вы думаете», — сказал Виктор Андреевич, прочитав ее мысли. «Мы не собираемся отбирать у вас Аню. Мы просто считаем, что имеем право знать. И Аня тоже, и мы. Аня похожа на Софию», — мягко добавила Эллен. «Я видела на фотографиях, у нее такие же глаза». Светлана глубоко вздохнула. «Вы хотите участвовать в ее воспитании?» Пожилая пара переглянулась. «Мы уже слишком стары», — сказал Виктор Андреевич. «Мы не в том положении, чтобы растить ребенка. Но мы хотим быть частью жизни Ани, как дедушка и бабушка. И у Ани есть право знать», — серьезным голосом сказала Эллен, «кто были ее родители, какими людьми они были». В горле у Светланы стоял ком. Наконец, она кивнула. «Я понимаю. Но Аня еще слишком маленькая. Ей будет трудно принять все сразу. Мы можем действовать постепенно», — предложил Виктор Андреевич. «Может, для начала просто встречаться как друзья?» В этот момент из комнаты Ани послышались тихие шаги. Взгляды 3 взрослых устремились к двери. Аня, проснувшись, терла глаза и вышла в гостиную. Увидев незнакомую пару, она остановилась. «Анечка, иди сюда», — мягко позвала Светлана. «Это наши новые друзья». Аня осторожно подошла. В глазах Эллен навернулись слезы. Круглые глаза Ани, маленький носик, она была так похожа на Софию. «Здравствуй, Анечка», — дрожащим голосом сказала Эллен. Аня застенчиво улыбнулась. «Здравствуйте». Когда она встала перед Эллен, та инстинктивно протянула руку и погладила Аню по волосам. Удивительно, но Аня не отвергла это прикосновение. «Какая красивая девочка», — с теплой улыбкой сказал Виктор Андреевич. Внезапно Аня указала на наручные часы на запястье Виктора Андреевича. Это были часы необычного дизайна с маленьким медвежонком на циферблате. «У папы тоже такие были», — невинно сказала Аня. 3 взрослых удивленно переглянулись. Глаза Виктора Андреевича расширились. «Эти часы я подарил Павлу. Они передавались в нашей семье из поколения в поколение». Светлана была в замешательстве.
У папы Ани были такие часы? У Дмитрия таких не было. Аня покачала головой. Нет, я видела во сне. У другого папы были. Наступила тишина. Неужели Аня видела образ Павла Морозова во сне? Как это возможно? Эллен дрожащей рукой достала из сумочки фотографию. Это была свадебная фотография Павла и Софии. На запястье Павла были те самые часы. «Анечка, ты знаешь людей на этой фотографии?» – осторожно спросила Эллен. Аня внимательно посмотрела на фотографию. На ее маленьком личике отразилось замешательство. «Я видела их во сне». Виктор Андреевич и Эллен затаили дыхание. Светлана тоже. Как Аня могла узнать своих биологических родителей, которых никогда не встречала? «Анечка», – дрожащим голосом спросила Светлана. «Какой сон ты видела?» Аня невинными глазами ответила: «Папа и другая мама были в огне. Они говорили: беги». И другой папа сказал: «Наша драгоценная Анечка, ты особенная». Эллен зарыдала. Это были слова, которые София часто говорила Ане. «Ты особенная». Виктор Андреевич тоже не смог сдержать слез. Светлана, хоть и была в замешательстве, обняла Аню. «Анечка, все хорошо. Эти люди очень тебя любят». Аня склонила голову набок. «Почему вы плачете?» «От счастья, Анечка», — ответила Светлана. «Иногда люди плачут от большого счастья». Аня этого не поняла, но с чистым сердцем подошла к Эллен и маленькой ручкой вытерла ее слезы. «Не плачьте». В этот момент Светлана приняла решение. Чьим бы ребенком ни была Аня, важно то, что ее любят. И здесь, в этой комнате, было 3 взрослых, которые любили Аню. «Мы сможем что-то сделать вместе ради Ани», — сказала Светлана. «Но сначала нам нужно узнать больше о семье Орловых. Если это правда, что они причинили вред Павлу и Софии, то Аня тоже может быть в опасности». Виктор Андреевич с серьезным выражением лица кивнул. «Мы тоже об этом думали. Поэтому мы собрали все доказательства, какие смогли. Материалы, оставленные Павлом, исследовательские заметки Софии и даже образцы токсичных веществ с завода Орловых». Глаза Светланы расширились. «Это то, о чем говорил Дмитрий?» «Да», — кивнул Виктор Андреевич. «Наши сын и невестка были экоактивистами. Они собирали доказательства того, что завод Орловых загрязняет Финский залив». И из-за этого, не закончив фразу, Виктор Андреевич сжал кулаки, в его глазах смешались гнев и горе. Эллен продолжила: «Мы хотим справедливости. Ради Павла и Софии. И чтобы Аня могла расти в безопасности». Светлана посмотрела в окно. Надвигался вечер. На ночном небе Санкт-Петербурга начали зажигаться звезды. Перед ней открывалось новое будущее. Пугающее, но в то же время полное надежды. «Я буду с вами», — твердо сказала Светлана. «Ради Ани. И ради дела, которое не закончил Дмитрий». Аня, не понимая разговора взрослых, счастливо сидела на коленях у Эллен и играла с ее длинными волосами. В ее чистой улыбке не было ни тайн, ни опасностей. Было лишь счастье любимого ребенка. Прошла неделя. Пока осень в Санкт-Петербурге становилась все глубже, квартира Светланы превратилась в подобие штаба. На столе в гостиной были разложены документы, а на стене висели фотографии завода Орловых и данные о загрязнении окружающей среды. Содержимое флешки Дмитрия и материалы, принесенные Виктором Андреевичем и Эллен, объединились, и теперь у них было достаточно доказательств. Светлана, Михаил и чета Морозовых каждый вечер собирались, чтобы обсудить стратегию. Их цель была ясна – разоблачить преступления семьи Орловых, добиться справедливости за смерть Павла и Софии. И, прежде всего, защитить Аню. В тот вечер Михаил принес важную новость. «Я нашел информатора», – сказал он тихим голосом. «Инженер, который работал на заводе Орловых. Он может подтвердить, что данные, собранные Софией, точны». Светлана глубоко вздохнула. «Теперь у нас достаточно доказательств. Думаю, пришло время идти в полицию». «Но семья Орловых очень влиятельна», — с беспокойством спросила Эллен. «А что, если полиция тоже у них в кармане?» «Не вся», — ответил Михаил. «У меня есть следователь, которому можно доверять». Он тоже сомневался в обстоятельствах смерти Дмитрия. План был составлен. На следующее утро они собирались со всеми доказательствами пойти в полицию. Но жизнь всегда поворачивается в неожиданном направлении. На следующее утро, когда Светлана вошла в комнату, чтобы разбудить Аню, она увидела удивительную картину. Аня сидела на кровати, держа в маленьких ручках фотографию Дмитрия. «Анечка, что ты делаешь?» – мягко спросила Светлана. Аня с серьезным видом смотрела на фотографию. На ее лице была серьезность, несвойственная трехлетнему ребенку. «Мама, папа хочет что-то сказать». Светлана медленно присела на край кровати. Такие моменты с Аней всегда ставили ее в тупик.
«Папа приснился тебе?» Аня кивнула. «Папа сказал сегодня быть осторожными. Придут плохие люди». По спине Светланы пробежал холодок. Предсказания Ани до сих пор всегда так или иначе сбывались. «Какие плохие люди?» «Люди на черной машине», — ответила Аня. «Папа сказал, что нам сегодня нельзя оставаться дома». Светлана немедленно позвонила Михаилу. План пришлось изменить. Вместо того, чтобы идти прямо в полицию, они решили встретиться с доверенным следователем в другом месте. Поспешно собирая необходимые вещи в сумку, Светлана спросила Аню: «Анечка, хочешь сегодня поехать в гости к дедушке и бабушке?» Аня кивнула. «Да, хочу к дедушке и бабушке». Светлана позвонила Морозовым. Они сразу согласились. «Приезжайте к нам. Здесь будет безопаснее». Собирая вещи, Светлана выглянула в окно. Пока подозрительной машины не было видно. Но если слова Ани были правдой, времени было мало. «Анечка, иди сюда». Светлана положила в маленький рюкзачок Ане одежду и игрушки. «Мы едем на пикник, хорошо?» Аня все еще крепко сжимала в руке фотографию Дмитрия. «Можно взять папу с собой?» Светлана улыбнулась. «Конечно. Папа тоже поедет с нами». В тот момент, когда они собирались выйти из квартиры, послышался звук прибывающего лифта. Светлана инстинктивно схватила Аню и направилась к пожарной лестнице. Пока они спускались по лестнице, сверху послышался стук в дверь. Вскоре раздался громкий звук. Звук выламываемой двери. Светлана, еще крепче прижав Аню, быстро сбегала по лестнице. Только на парковке она смогла перевести дух. Машина, присланная Михаилом, уже ждала. «Быстрее!» — крикнул Михаил из машины. Светлана с Аней на руках запрыгнула в машину. Машина тут же тронулась. «Откуда вы узнали?» — задыхаясь, спросила Светлана. Лицо Михаила было мрачным. Получил информацию, что Орловы прислали людей. Они ищут материалы Дмитрия. Светлана оглянулась. К счастью, погони не было. Через час они прибыли в дом Морозовых. Это был тихий жилой район в пригороде Санкт-Петербурга. Когда они вошли в дом, Эллен уже приготовила теплый чай и закуски. «Анечка, проголодалась?» — ласково спросила Эллен. Аня кивнула. Она уже чувствовала себя здесь как дома. За последнюю неделю они часто бывали в гостях, и Аня быстро подружилась с Виктором Андреевичем и Эллен. Пока взрослые в гостиной обсуждали дальнейший план, Аня с дедушкой собирала пазл. Ее смех разносился по дому. «Может, вызовем следователя сюда?» — предложил Михаил. «Здесь будет безопаснее». Светлана посмотрела в окно. «Но тогда и это место станет опасным. Виктор Андреевич и Эллен тоже окажутся в опасности». «Мы уже живем в опасности», — твердо сказал Виктор Андреевич. 3 года мы пытались найти правду. Сейчас мы не можем отступить». После обсуждения они решили вызвать следователя сюда. Михаил позвонил, и следователь обещал приехать в течение часа. В этот момент Аня внезапно прекратила играть и подбежала к окну. «Анечка, что случилось?» — спросила Светлана. Лицо Ани было бледным. «Плохие люди приехали». Все посмотрели в окно. Вдалеке медленно приближались 2 черные машины. «Как они нас нашли?» — в шоке спросил Михаил. Виктор Андреевич быстро среагировал. «Выходите через заднюю дверь. Моя машина готова. Мы их задержим, а вы со Светланой и Аней уезжайте в безопасное место». В суматохе Светлана схватила Аню на руки. «Виктор Андреевич, поехали с нами. Вы тоже в опасности». Виктор Андреевич и Эллен переглянулись. В их глазах читалась решимость. «Мы уже потеряли Павла и Софию», — сказала Эллен. «Но Аня, она наше будущее. Уезжайте. Мы выиграем вам время». В глазах Светланы навернулись слезы. «Обещайте, что скоро догоните». Виктор Андреевич кивнул. «Обещаем». Михаил повел Светлану и Аню к задней двери. Прежде чем сесть в машину, Аня внезапно остановилась. «Мама, дедушка и бабушка». Светлана опустилась на колени на уровень глаз Ани. «Анечка, дедушка и бабушка скоро нас догонят. Сейчас нам нужно ехать первыми». В глазах Ани стояли слезы. Она маленькой ручкой еще крепче сжала фотографию Дмитрия. «Но, мама, мы должны взять дедушку и бабушку с собой». Светлана знала интуицию Ани. Ее предчувствия всегда были точными. Но сейчас Виктор Андреевич и Эллен уже сделали свой выбор. «Анечка, какой выбор нам сделать? Поехать с дедушкой и бабушкой? Или поехать одним?» Аня посмотрела на фотографию, словно просю совета у Дмитрия. И ее маленькие губы, дрогнув, произнесли: «У меня уже есть папа и мама». В этот момент сердце Светланы, казалось, разорвалось. Аня сделала выбор. Вместо того, чтобы искать свои корни, она выбрала узы любви. Михаил тронул Светлану за плечо. «Нужно ехать. Если не сейчас».
Светлана в последний раз посмотрела на дом. Виктор Андреевич и Эллен стояли у входа и махали руками. В их глазах стояли слезы, но они улыбались. В машине Аня помахала в окно. «Пока, дедушка. Пока, бабушка. Я вас люблю». Пока машина удалялась, Светлана видела в зеркало заднего вида, как черные машины подъезжают к дому. Виктор Андреевич и Эллен все еще стояли у входа. С достоинством и решимостью. Через несколько часов они прибыли в дом друга Михаила. Это была деревня далеко от Санкт-Петербурга. У Михаила зазвонил телефон. Это был следователь. Боже мой, лицо Михаила побледнело. В доме Виктора Андреевича произошел пожар. Сердце Светланы, казалось, остановилось. Аня спала. В маленькой ручке все еще была крепко зажата фотография Дмитрия. История повторялась. В пламени была правда. И жертва. Новость распространилась быстро. Пожар в частном доме в пригороде Санкт-Петербурга, погибла пожилая пара. Телеканалы сообщали о несчастном случае, но Светлана и Михаил знали правду. Виктор Андреевич и Эллен пожертвовали своими жизнями, чтобы защитить Аню. В маленьком домике в деревне Светлана сидела перед телевизором, опустошенная. Слезы текли не переставая. Аня спала в соседней комнате. Она еще не знала о смерти дедушки и бабушки. Как можно рассказать трехлетнему ребенку такую жестокую правду? Светлана Сергеевна, Михаил принес 2 чашки кофе. Следователь приедет через полчаса. Я привез все доказательства. Светлана кивнула. Теперь пути назад не было. Жертва Виктора Андреевича и Эллен не должна быть напрасной. Михаил, как мы сможем защитить Аню? Михаил посмотрел в окно. Когда семью Орловых арестуют, опасность уменьшится. Но она не исчезнет полностью. Они знают, что Аня жива. И что она улика. И мое незаконное удочерение, голос Светланы дрожал. Михаил кивнул. Поэтому нам нужно начать юридический процесс. Чтобы легализовать статус Ани и чтобы вы получили официальное опекунство. В глазах Светланы мелькнул страх. Я боюсь, что у меня отнимут Аню. Если выяснится, что Дмитрий удочерил ее незаконно. Михаил взял Светлану за руку. Не бойтесь. У нас есть секретное оружие. Он достал из портфеля конверт. Еще одно письмо от Дмитрия. Но на этот раз для суда. Дмитрий Иванович предвидел, что однажды это может случиться. Поэтому он оставил нотариально заверенный документ. В нем он признает, что удочерение было незаконным, но в то же время объясняет, почему он сделал такой выбор и как сильно он любил Аню. Светлана дрожащей рукой взяла конверт. «Мы подадим это в суд?» «Да». Следователь поможет. Он понимает все аспекты этого дела. Через полчаса приехал следователь. Мужчина лет 45 с решительным выражением лица. Он внимательно изучил все доказательства. «Этого достаточно», — сказал следователь Иванов. «Мы можем доказать преступление семьи Орловых». «Но», — спросила Светлана, — «в ходе всего этого процесса всплывет вопрос удочерения Ани. Вы же знаете, незаконное удочерение — серьезное преступление». Светлана с тяжелым сердцем кивнула. «Я знаю. Но самое главное — защитить Аню. Она невинный ребенок». Следователь Иванов прочитал нотариально заверенный документ Дмитрия. Его выражение лица немного смягчилось. «Дмитрий Волков был хорошим человеком. И вы, кажется, тоже хорошая мать. Юридически это будет сложно, но я сделаю все возможное, чтобы помочь». Следующие несколько дней пролетели как в тумане. Глава семьи Орловых и топ-менеджеры были арестованы. В новостях это назвали крупнейшим экологическим скандалом в Санкт-Петербурге. Было добавлено и обвинение в убийстве Павла Морозова и Софии. Но, как и ожидалось, вопрос о статусе Ани тоже всплыл на поверхность. Когда выяснилось незаконное удочерение, вмешались органы опеки и попечительства. Аню временно поместили в приемную семью, а Светлана начала борьбу за получение законного опекунства. В суде Светлана, сдерживая слезы, давала показания. 3 года я была матерью Ани. Пусть у нас нет общей крови, но наша любовь была настоящей. Мой муж действительно привел Аню незаконным путем. Но это было сделано, чтобы спасти ее, и мы предоставили ей стабильную семью. Представитель органов опеки возразил: закон есть закон. Незаконное удочерение не может быть признано. Аня должна найти новую семью через официальную процедуру усыновления. Судебный процесс длился несколько недель. Светлана каждый день навещала Аню в приемной семье. Аня становилась все худее. Она хотела вернуться домой. «Мама, когда мы вернемся домой?» — каждый день спрашивала Аня. Светлана старалась быть сильной, но иногда плакала, спрятавшись в туалете. Если она потеряет Аню, что останется в ее жизни? Наконец настал день окончательного слушания.
Зал суда был полон. Михаил, коллеги из МЧС и, к удивлению, много соседей Светланы. Даже те, кто сначала осуждал ее, теперь поддерживали. Судья начал говорить. Это дело включает в себя весьма специфические обстоятельства. Имело место преступное деяние и незаконное удочерение, но в то же время необходимо учитывать благополучие и эмоциональную стабильность ребенка. В зале воцарилась тишина. Светлана почувствовала, как потеют ладони. И прежде всего, продолжил судья. Есть письмо, оставленное покойным Дмитрием Волковым. Этот документ, направленный непосредственно в суд, содержит объяснение его поступков, глубокое раскаяние и безусловную любовь к Ане. Судья на мгновение остановился и поднял письмо Дмитрия. «Уважаемый суд, если это письмо читают, когда меня уже нет на свете, это означает, что мое незаконное деяние было раскрыто. Я признаю всю ответственность за совершенное преступление. Но прошу понять, что это был выбор, сделанный для спасения и защиты Ани. И самое главное, моя жена Светлана не имела к этому никакого отношения. Я скрыл от нее правду». Слезы потекли из глаз Светланы. Он спланировал даже будущее без себя. Аня наша дочь. Связь, созданная не кровью, а любовью. Мое самое большое желание, чтобы Аня росла со Светланой, которая искренне ее любит. Если закон позволит, это будет лучший выбор для Ани. В зале повисла глубокая тишина. Многие вытирали слезы. В этот момент с задних рядов послышался тихий голос. «Мама!» Все обернулись. Аня, вырвав руку у представителя опеки, вбежала в зал. Она бросилась прямо к Светлане. «Мама, мама!» Аня обняла Светлану. Ни судья, ни адвокаты, никто не прервал этот момент. Аня, крепко обняв Светлану за шею, прошептала «Я хочу домой». Светлана, обнимая Аню, плакала. «Скоро сможем, моя принцесса». Судья, наблюдая за этой сценой, наконец, вынес решение. Суд, учитывая наилучшие интересы ребенка, предоставляет временное опекунство Светлане Волковой. Официальная процедура усыновления должна быть начата в течение 6 месяцев, в течение которых будут проводиться регулярные визиты представителя органов опеки. Светлана не могла поверить. Она еще крепче обняла Аню. «Слышала, Анечка? Мы можем пойти домой». Аня лучезарно улыбнулась. Для нее сложные юридические вопросы были неважны, главное быть с мамой. На выходе из суда многие поздравляли Светлану. Особенно удивительным было то, что соседка Ирина Степановна, которая публично осуждала ее, подошла и извинилась. «Прости, Света. Я слишком поспешно тебя осудила. Ты действительно хорошая мать». Светлана улыбнулась. «Все хорошо. Главное, чтобы Аня была счастлива». По дороге домой Светлана смотрела на осенний пейзаж за окном. Листья деревьев, окрашенные в золотой цвет, разлетались по дороге. Аня мирно спала рядом с ней. Мысли Светланы были о Дмитрии, о Викторе Андреевиче и Эллен. Благодаря их жертве Аня была в безопасности. И теперь Светлана продолжит воплощать их общую мечту. Растить Аню в любви. Когда машина ехала по дороге с видом на Финский залив, вечерний закат окрасил воду в багровый цвет, словно возвещая о новом начале. Аня проснулась и посмотрела в окно. «Красиво». Светлана улыбнулась. «Да, очень красиво. Мы теперь едем домой, Анечка». Аня крепко взяла Светлану за руку. «Мама, а папа, дедушка и бабушка тоже на нас смотрят?» У Светланы перехватило горло. Откуда Аня знает? Но она старалась быть сильной. «Да, они всегда за нами наблюдают. И любят нас». Аня удовлетворенно кивнула. «Я тоже люблю нашу семью». Так, крепко держась за руки, они ехали домой. Как настоящая семья, связанная любовью, которая сильнее крови. Иногда существует любовь глубже, чем кровные узы. Настоящая семья — это не те, кто связан кровью, а те, кто до конца не отпускает твою руку, не так ли? Смогли бы вы, как Светлана, выбрать любовь, даже если бы весь мир отвернулся от вас? Правда, на которую указала маленькая ручка Ани, напомнила нам о ценностях, которые мир забыл. Какие чувства вы испытали, слушая эту историю? Если бы вы были на месте Светланы, какой выбор вы бы сделали? Если сегодняшняя история нашла отклик в вашем сердце, подпишитесь на канал и поставьте лайк. Если хотите поделиться этим трогательным рассказом с друзьями, пожалуйста, сделайте это. И напишите в комментариях ваши мысли и из какого города вы нас смотрите. Мы хотим услышать вашу историю.